Привет, друзья! Это очередное видео, где я делюсь своим опытом и развитием в проекте Cashflow системе, которая уже приносит мне пассивный доход. И сегодня я расскажу вам, как я понимаю истоки этого проекта, его ключевые инструменты и, главное, как именно здесь можно зарабатывать, а точнее строить стабильный пассивный доход. Особенное внимание мы уделим нашей криптовалюте eCurrence, ведь как показывает практика, многие новички недооценивают ее потенциал. А зря. Так что ставьте лайк, подписывайтесь на канал и помчали. Давайте представим, что мы решили создать собственный токен. На самом деле это совсем не сложно. Достаточно иметь доступ в интернет и от 50 до 500 долларов. Все, вы создатель криптовалюты. Но вот в чем загвоздка. Токен у нас есть а покупателя нет, потому что о нем никто не знает, им никто не торгует, а таких бесхозных токенов десятки тысяч, и большая часть из них умирает за неимением спроса. Наверняка вы видели такие маркетинговые уловки. Вот классный токен, покупай. Вот осталось вот ровно 2 часа и 15 минут, и он взлетит в 100 раз. Звучит заманчиво, правда? Но давайте трезво, самое важное это не цена токена, самое важное это ликвидность. И пусть завтра ваш токен стоит хоть миллион долларов, но если его никто не покупает, он будет просто цифрой на экране. Вы не сможете продать его, не сможете обналичить, вы не сможете им пользоваться. Это как прийти на ярмарку вегетарианцев и продавать там мясо. Просто подумайте, зачем кому-то покупать ваш неизвестный токен, если есть биткоин, эфир, которые признаны во всем мире, которые торгуются миллиардами долларов в сутки. И главное, их можно продать или обменять за секунды, а то и прямо ими рассчитаться за услуги. Как вам такие конкуренты? Вот почему без ликвидности никакой токен не имеет смысла. Потому что без реального спроса и оборота это просто цифра на контракте и чтобы собрать эту ликвидность работает проект кэшфлоу это как большая копилка где хранятся и деньги и криптовалюта чтобы люди могли легко покупать и продавать и currence и не только как мы знаем у нас есть еще и карат когда фонд наполнен уже монета имеет большое количество держателей становится узнаваемая имеет популярность во всем мире токен выходит на бирже где его можно уже покупать и продавать всем желающим. Но важно понимать, что кэшфлоу – это не просто пул ликвидности, это целая экосистема, где все инструменты играют свою роль. А какие инструменты мы знаем? Это наши потоки, которые работают на семи ветках в разной валюте. Это наши кошельки типа Money Storage, это внутренняя биржа Blackbit, это майнинг и поддержка блокчейна. И все это работает вместе, создавая живой механизм спроса, оборота ну и роста. Часто в комментариях пишут: а где учредители? Почему нет информации, все скрыто. И действительно, информации об учредителях нету на сайтах, но на самом деле никто не прячется. За проектом стоит фонд Меркурий, которому более 12 лет, а это команда, которая, как говорят, в народе уже собаку съела на построении сбалансированной и устойчивой финансовой системы. Сам же проект Кэшлов работает с 2021 года, а основатель его Дмитрий Васадин. Вот его фото. Никто не скрывается. Разве эти глаза могут брать? Но давайте честно, это часто не про интерес, а про поиск повода похейтить. Просто попытка уцепиться за негатив, потому что легче же чем разобраться. Посмотрите на это иначе. Когда вы приезжаете в Египет и видите сфинкса, разве первое, что вы спрашиваете у вашего гида, а кто это тут был начальником у строителей? Ну, конечно же, нет. Первый вопрос, который у вас в голове, это как как они это построили. Вот и тут нужно спрашивать не кто, а как. Как устроена система, как она выдерживает нагрузки, как она выстроена так, что уже тысячи людей ею пользуются. И все это говорит об одном, что проект строился не за один день на коленке, а это продуманная система с фундаментом, историей и реальными людьми за спиной. И ничего более продуманного и сбалансированного на просторах интернета в данный момент вы не найдете. Хотя и много кто пытается свой analo.gov.net выдать за аналогичный проект. Лайк, like, подписка, также важно ваш отзыв в комментариях. Ну и давайте же рассмотрим, как работают инструменты в проекте Cashflow. Ну и первый инструмент это конечно же наши потоки, потому как именно потоки позволяют нам иметь постоянный пассивный Доход. Ну а также, что немаловажно, они создают спрос на нашу криптовалюту Ecurance. И работает это все очень просто. У нас есть разные виды потоков, где мы продаем наш Ecurance дороже, чем покупаем на бирже BlackBit или в кошельке Money Storage. То есть мы покупаем в e Money Storage. Заходим в сделки. Как мы видим, здесь его цена около 46 евро. Нажимаем принять сделку. Подтверждаем ее и получаем наш эккаренс e на наш кошелек. Но если мы вернемся в наш кабинет, то видим, что здесь цена эккаренса e 189, практически 190 евро. Но для этого, чтобы нам продать здесь наш эккаренс, e нам нужно создать поток. Здесь у меня потоки созданы. Давайте я вам покажу на примере польской ветки. Итак, нажимаем ⁇ Создать поток ⁇ Выбираем сумму, на которую мы хотим создать поток. В моем случае это будет 300 злотых. И нажимаем кошелек Money Storage, с которого у нас снимется эти 300 злотых. Наш поток успешно запущен. И теперь, что очень важно, нам нужно подтянуть экаренсы. E потому что если мы этого не сделаем, значит мы наши экаренсы e не продадим. И значит не получим никакой прибыли. Поэтому нажимаем на значок «Экаренсы». Мы видим, что в наш поток просит 0,05 экаренса. Нажимаем «Ок». OK. И опять же совершаем пополнение с нашего кошелька Money Storage. Все, наш поток запущен. Вот он находится. Теперь нажимаем кнопочку «Получить выплаты». И мы получаем первую выплату с этого потока 11,5 злоты. Снимаем премию в нашу копилку. И теперь мы можем распоряжаться нашей суммой в других направлениях. И таким образом разгоняем наши потоки. Давайте посмотрим, что у меня происходит. Вот смотрите, на моей европейской ветке это все мои потоки, которые запущены. Я нажимаю кнопочку получить выплаты. И получаю 40 евро премии снимаю эту сумму в свою копилку. С этой копилки я могу перевести их на Money Storage, либо запустить другие потоки. Также это я делаю на других ветках. Иду на испанскую ветку, к примеру. Нажимаю здесь «Также получить выплаты». И также получаю свои начисления. И так, по сути, нужно делать каждый день. Это что касается быстрых потоков. Супербыстрые потоки приносят нам же выплату раз в 15 дней. То есть при нажатии кнопочки наша сумма собирается вот здесь. И через 15 дней, как мы видим, вот 14-15, завтра у меня эта сумма выйдет в мою копилку. Каждый поток в этом проекте уникальный и дает свои возможности. К примеру, быстрые потоки и супербыстрые потоки дают нам возможность получать деньги каждый день, либо раз в 15 дней. А вот стартовый поток мы запускаем на протяжении 10 месяцев. И на протяжении этих 10 месяцев, каждые 2 недели, этот поток нам приносит выплаты. Ну а также каждые две недели нам нужно его пополнять. Запустить этот поток точно так же очень просто. Нажимаем кнопочку «Создать поток». Преимущество этого потока, что мы можем запустить его на любую сумму. Давайте я, к примеру, запущу сейчас поток на 300 евро. Мы видим, что для этого номинала мне нужно почти 2 экарнса. Нажимаем «Money Storage», «Оплатить» и наш поток запущен. Возвращаемся в наш кабинет мы видим, что наш поток запущен и теперь нам нужно подтянуть наши экаренсы. E Нажимаем здесь на значок экаренсов e и подтягиваем наши экаренсы e точно так же с нашего кошелька Money Storage. И мы можем забыть про него на целых две недели. Так как через две недели мы получим нашу первую выплату и мы видим, что это будет 90 евро, а также нам будет необходимо пополнить наш поток опять на 300 евро и добавить наши экаренсы. E и сколько бы экаренс e не стоил на этот момент, 26 числа 07, мы потратим на эти экаренсы e в любом случае около 90 евро. И также опять через две недели мы получаем уже выплату не 90 евро, а 167 евро. И нам нужно опять же пополнить наш поток на 300 евро и экаренсы, которые составляют где-то примерно 90 евро. И таким образом наш поток доходит до того периода, когда наш поток уже будет приносить нам выплату больше, чем нам нужно потратить на его пополнение. Что означает, что наш поток выходит на самоокупаемость. И как мы видим, что в поток номиналом в 300 евро, мне нужно будет потратить 1250 евро почти, то есть достать из своего кармана. Эту сумму нам нужно тратить не сразу, а каждые две недели мы пополняем наш поток постепенно и также потом получаем выплаты тоже постепенно, каждые две недели. И этот поток работает, напоминаю, 10 месяцев. Давайте вернемся к нашим потокам. И следующий у нас поток это растущий поток Growing Flow. Этот поток позволяет нам увеличить наш капитал и запускается он всего один раз, потому что этот поток по сути является бесконечным. И с ним можно проводить операции практически в любой момент. У меня есть такой поток на испанской ветке. Он у меня здесь небольшой, но в любой момент я могу его увеличить до номинала, который мне будет комфортно и с которым я могу уже выстроить какие-либо стратегии. Я запустил эти маленькие потоки для экспериментов. Также у меня здесь есть стартовый поток на 50 евро маленький. Как вы видите, я их запустил недавно, 1.07. Это точно так же я запустил 1.07 и буду ставить на них эксперименты. Ну и, конечно же, если у вас есть такая возможность, советую вам сделать точно так же. Таким образом, вы на практике поймете, как работают эти потоки. И исходя из этого, вы уже сможете принять решение увеличивать либо этот поток, либо сделать акцент на других потоках. В этом потоке точно так же нам нужно нажимать кнопочку получить выплаты мы получаем их также каждый день и снимаем в копилку. Также про все эти потоки на моем YouTube канале есть много видео, где вы сможете найти более подробную информацию о работе этих потоков. Все просто. Запускаем потоки, увеличиваем спрос и каренса, получаем пассивный доход. Я работаю в основном на европейской и испанской ветках, потому как они обе работают на одной валюте, это евро, и поддерживаются одним кошельком Money Storage. Но, как мы знаем, таких веток у нас целых 7, и все они работают на разных валютах. Все полезные ссылки вы найдете в описании под этим видео. Ну а мы переходим к другому источнику дохода в проекте. Это реферальная программа. Сегодня она уже давно стала стандартом для большинства проектов. И это неудивительно, ведь она выгодна обеим сторонам. Но хочу сразу сказать, вам не нужно никого приглашать, ведь проект и без этого дает вам множество возможностей для пассивного дохода. Тем не менее, я бы не советовал вам полностью отказываться от реферальных бонусов. Потому что этот инструмент действительно помогает в развитии. Особенно если вы начинаете выстраивать команду или делитесь информацией с вашими близкими. Ну и всю информацию о реферальной программе мы можем найти в нашем кабинете во вкладке «Вознаграждение за развитие Проекта. Ну, читать я вам это не буду, вы это сможете сделать и сами. Но хочу обратить ваше внимание, что здесь нет хайповых процентов. В среднем это где-то около 3-5%, но тут играют роль тоже разные моменты. Также реферальная система есть и в кошельках, таких как Money Storage, где вы получаете до 25% внимание, с комиссией транзакций. И на секундочку, если сравнить Money Storage с Trusty Plus, то Trusty Plus у нас дает до 45% от комиссии. Реферальные бонусы это всегда приятно, и все, что для этого нужно, это просто поделиться информацией с вашими друзьями и знакомыми. Ну а следующий наш источник дохода это наши кошельки. Да, друзья, в проекте есть три кошелька, которые работают с разными ветками проекта. Самый популярный это у нас Money Storage, который поддерживает 5 веток проекта. Также у нас есть Сберкаса, которая работает с рублевой веткой. И Юань, который работает с китайской веткой проекта. По сути, друзья, функционал этих кошельков ничем не отличается от любых других крипто кошельков. Единственное, что нас ограничивает, это количество валют, которые находятся в этом кошельке, а также количество сетей, благодаря которым мы можем переводить эти валюты между кошельками. Здесь мы можем совершать обмен. К примеру, нажимаем кнопочку ⁇ Обмен ⁇ и мы хотим поменять наше евро на USDT. Выбираем USDT я хочу получить, к примеру, 500 USDT. Нажимаем «Обмен», подтверждаем и обмен совершен. Мы получили наши USDT. Также мы можем заводить и выводить крипту в любой удобный для нас момент на любой другой крипто кошелек. Давайте возьмем, к примеру, Trust Wallet. Выберем здесь USDT. Нажмем «Получить». Копируем адрес. Идем в Money Storage. Выбираем здесь USDT. Нажимаем переслать, вводим сумму, которую мы хотим переслать, выбираем сеть ТРС-20, вставляем адрес нашего кошелька Trust Wallet и нажимаем кнопочку отправить. Нажимаем подтвердить и наши денежки уехали. Давайте посмотрим, как быстро они к нам придут. Прошло, как вы видите, несколько минут, и наши USDT зачислены на наш кошелек Trust Wallet. Также в нашем кошельке Money Storage встроена система P2P для гривны, а это означает, что гривновый счет мы можем пополнять напрямую с банковской карты, а также и выводить наши средства. Еще что очень удобно и есть не в каждом кошельке, это возможность проводить сделки между участниками. По сути, это как на бирже. Вы создаете сделку на покупку либо продажу, и ваша сделка появляется в ленте. Но и это еще не все, потому что на суммы, которые хранятся в нашем кошельке, мы получаем также проценты. И заметьте, происходит это каждый день. Давайте я вам сейчас покажу. Вот, к примеру, мой евровый кошелек. И вот мы видим, здесь я менял на USDT. И вот мои начисления процентов за 12 число. А вот мои проценты начисления за 11 число. Мы видим, я получил 0,14 евро. И также на все числа, как вы видите, каждый день мы получаем проценты от суммы, которая хранится на нашем кошельке. И это независимо от валют. Но и это еще не все, так как у нас здесь есть возможность самим делать депозиты под проценты. Если мы зайдем в любой кошелек, мы увидим здесь вот кнопочка депозит. А также здесь есть сейф, но не будем затягивать видео, все подробности этих функций вы можете узнать у вашего пригласителя или лидера. Ну а мы переходим к следующему источнику дохода, и это у нас майнинг. Идем на сайт cryptex.com и в данный момент с переходом на новый блокчейн мы видим, что наш майнинг изменился, у нас добавились валидаторы. И в отличие от старых майнеров, которые, как мы видим, уже недоступны для покупки, которые работали по принципу Proof of Work, доказательства работы, то новые валидаторы наши работают уже по принципу Proof of Stake, где участники доказывают свою надежность с помощью своей доли монет, так называемого вклада. А значит мы замораживаем определенное количество экарнсов и каждый день в виде вознаграждения получаем долю в на постоянной основе. Круто, да? И исходя из того, сколько монет вы готовы застейкать, то есть заморозить, вы выбираем себе валидатор. Таким образом получаем пассивный доход. И следующий инструмент нашего проекта это биржа. Идемте на наш BlackBit. Ну и как бы назвать ее полноценным источником дохода сложно, потому что биржа это больше про трейдинг, это больше про торговлю. А какая у нас может быть торговля в фонде ликвидности, где все инструменты направлены только на одно, а именно на развитие криптовалюты и currency. И как мы видим по нашему графику, он идет постоянно вверх. То есть заниматься тут трейдингом это полнейшая глупость. И все потому, что здесь нет волатильности. Возьмем, к примеру, эфир он стоил там 4000 евро, потом год назад он упал до 1500 евро, сегодня он стоит 3000 евро, а завтра там иди знай сколько он будет стоить. То здесь мы видим по графику, что наш e идет только вверх. Оно и понятно, потому что в фонде ликвидности все инструменты направлены на получение ликвидности нашей монеты. Но, друзья, для тех, кто оперирует большими суммами, биржа будет очень полезна. Потому как тут мы можем купить наш Экаренс дешевле, чем на сделках в кошельках. Ну и на больших суммах это, конечно, минимизирует наши расходы. Ну а как говорят в народе, не потерял, значит тоже заработал. Ну и главный инструмент проекта это, конечно же, наш Экаренс. E и как мы знаем, что благодаря ему стремительному росту он дает нам самую высокую прибыль в проекте. Но не стоит зацикливаться только на нем, потому что вы по сути не будете видеть ваших денег. Ну вот представьте себе, вы купили, к примеру, там 100 Экаренсов e и вот они у вас лежат в кошельке. И задайте себе вопрос, сколько же времени они могут там пролежать. Год, два, может быть, пять, и что будет после того, как вы решите зафиксировать прибыль. Поэтому я рекомендую вам пользоваться всеми возможностями и инструментами, которые нам предлагает проект Cash Flow, и распределять ваши финансы таким образом, чтобы у вас были и экарсы, и постоянный пассивный доход. То есть те деньги, которые вы можете постоянно брать и тратить на себя, балуя себя разными. Покупками, а не просто сидеть и смотреть каждый день на ваш экран. Итак, подведем итоги. Кэшфлоу это не быстрые деньги, а грамотная стратегия получения дохода, где каждый инструмент взаимосвязан. Потоки дают спрос, валидаторы дают безопасность, крипта растет, и все это с пассивным доходом. Важно, не рискуйте тем, что не готовы потерять. Все ссылки и подробности вы найдете в описании. Подписывайтесь, ставьте лайк и увидимся в следующем видео. Пока-пока!